Всем привет! Сегодня я бы хотел показать вам, как завести мотор отдельно от скутера. На примере мотора от Suzuki Address V100, который я купил недавно. Видео есть на канале, ссылка будет в описании. Вот сейчас он в таком состоянии пребывает. Нам нужна катушка. К катушке вот этой клемме прикручиваем провод, кидаем его на массу мотора. Из генератора берем черно-красный провод, подсоединяем на другую клемму катушки и надеваем на свечник. Пробуем заводить. Видите, двигатель завелся, он рабочий. Заводил я его первый раз, на скутере не смог завести, потому что искры нет, проводка вся перемотана уже кем-то. Хорошо, что хотя бы двигатель жив, это уже радует. Будем дальше восстанавливать этот скутер. Всем спасибо, всем пока.